Все 16 тысяч зарегистрированных повреждений дорожного полотна ликвидированы, сообщает администрация городского округа. В связи с прогнозом погоды местные власти планируют продолжить сверх плана работы по укладке асфальта на тех транспортных артериях, о плохом состоянии которых сообщат жители. Заявки принимаются в официальных аккаунтах в соцсетях руководителя городского округа. В настоящий момент завершены работы на 25 участках. До 22 октября ремонт будет окончен еще на 12 объектах за счет дополнительного финансирования. Перечень автомобильных дорог, вошедших в муниципальную программу ремонта, опубликован на сайте администрации городского округа Красногорск.